Здравствуйте, дорогие, уважаемые наши родители, наши дорогие любимые мамочки, наши обожаемые бабулечки, наши любимые послушные и непослушные сестренки. Мы хотим вас поздравить с праздником, который приходит с первыми лучами весеннего солнышка. Праздник этот самый замечательный. Праздник – это Международный женский день, где мы всегда поздравляем с радостью, с любовью наших самых дорогих на свете людей. И ребята приготовили для вас концерт. Чтоб сегодня мы все улыбались, наши дети для нас постарались. Поздравления наши примите, выступления детей посмотрите. Ушакова Мира. Руку поднимай, я не вижу. Все, кого называют, поднимаем руку. Мира хочет вам что-то очень важное сказать. Есть праздник один в начале весны. О нем нам поют торопливо ручьи. О нем колокольчиком шепчут капель. Синички выводят старательный трель. Мы мамочку нашу сегодня поздравим. Все вазы ей в доме мимозы заставим. Здорово, счастливо, радостно, мама. Ведь ты наш родной человек, самый-самый. Елена Мария. К нам весна шагает быстрыми шагами, и сугробы тают под ее ногами. Черные проталины на полях видны, видно очень теплые ноги весны. День рождения весны. Музыка Стемплевского. Слова Викторова. Ушакова Ева. Где у меня Ева? Вот она, Ева. На свете каждый человек, как только в мир вступает, любовь и нежность и тепло от мамы получает. Она нам мир прекрасный этот с тобою подарила и в душу каждого из нас саму себя вложила. Хочу, чтобы в этот день весны на всей большой планете дарили мамочкам цветы, их собственные дети. 8 марта в женский день прижмусь я к ней губами, верну ей нежность и тепло своей любимой маме. За доброту, за золотые руки, за материнский ваш совет, от всей души мы вам желаем здоровья, счастья, долгих лет. Так, Ситора. Где у нас Ситора? Уберу свои игрушки, куклу, мишку и хлопушки, подмету столовый пол, помогу накрыть на стол. Мама ляжет на диван, я
подушку ей подам, плед на ноги положу, тихо рядом посижу, в кухне вымою посуду и шуметь совсем не буду. Очень, очень я люблю маму милую мою. Для наших любимых мам сейчас как раз прозвучит песенка, которая так называется «Песенка для мамы». Музыка Нестеровой, слова Плесковского. Трещова Ольга выучила слова? Забыла выучить? Сказки? Сказки слушать? Сказки слушать я люблю, маму вечером молю. Почитай мне эти сказки. Я потом закрою глазки. Один классик у нас есть? Выучила? Быть так честно они всегда, не боятся никогда, славы помогать в пути, к людям с добротой идти. У нас сейчас будет сказочная песня, поэтому
Побеждаю в сказке зло, людям делаю добро. Все ребята это знают. Сказки в жизни помогают. И сейчас вы послушаете песню, которая так и называется, немножко страшно, «Баба Яга», композитор Славкин. Выучила? Однажды я сказал друзьям, на свете много разных мам, но не найти, ручаюсь я, такую маму, как моя. Так. Олег и Юра у нас сейчас. Вы по очереди рассказываете или вместе? Идите сюда. Вышли. Так как у нас два братца, давайте кто по очереди. Мы с братишкой вдвоем маме помогали. Нас хвалили, а потом конфетти дали. Помогать такой пустяк, больше дела нет. Мы хорошие за так, а не за конфету. Знаю, бабушка моя, значит, главная в доме я. Шкафы не можно открывать, цветы кефиром поливать, играть подушкой в пол и полотенцем чистить пол. Могу я есть руками тот нарочно хлопать дверь, а с мамой это не пройдет. Я уже проверил. Вот такие у нас, оказывается, бабушки. Но сейчас у нас еще Митрофанова Соня рассказывает, какие бабушки у нас замечательные. Есть у нас Соня, ручку поднимает, не вижу. Алфавит. Вот про бабушку рассказывает. Любят бабушек все дети, дружат с ними малыши. Всех я бабушек на свете поздравляю от души. Так, Мацкевич Света. Мы для вас, родных, любимых, песню лучшую споем. Пожелаем дней счастливых, поздравляем с женским днем. А песенка так и называется. Для кого мы поем? Музыка Иванникова, слова Фадеевой. Бабушка, сядьте, пожалуйста. Бабушкам подарим,
ребятки любят своих бабушек. Так. Лилу. Лилу, значит, что-то очень важное скажет. С папой мы давно решили праздник маму удивить. Мыли, чистили, варили и, конечно, удивили. Мама похвалила нас и уборкой занялась. Но рыцари и мальчишки клятву верную дают, что мужскую половину никогда не подведут. Сейчас в подтверждение слов прозвучит песня, очень такая боевая, называется «Миру мир». Так, Хромова не вижу. Вот он. Много о мамочке песенок спето, мы добротой как солнцем согреты. Только нам хочется снова и снова маме сказать наше доброе слово. Так что действительно вас не отпустим, еще вам что-нибудь добренькое скажем. Так, Митрофан. Спасибо вам, мамы, за красоту, спасибо вам, мамы, за доброту, за то, что такие у вас малыши, за то, что они вас включают души. Алиса. Дорогие наши мамы, праздник наш мы совершаем, счастья, радость, здоровья вам от всей души желаем. Дел и дорог будет в жизни немало. Спросим себя, ну а где их начало? Вот он ответ, наш правильный самый. Все и всегда начинается с мамы. Дорогие родители, мы вас еще раз поздравляем, ребята, поаплодируйте вашим мамам, бабушкам. С праздником весны, счастья, здоровья. А сейчас у нас дети дождинки превратятся в солнышек и звездочек и сядут на свои места, которые мы с ними оговорили. Итак, сейчас я найду еще вот очень важное поздравление от учеников хоровой школы. Ребята для вас приготовили маленький сюрприз для всех, и для наших ребят, и для наших дорогих, уважаемых родителей. Итак, швейцарская народная песня «Кукушка» исполняет лауреат международных конкурсов, гитара, преподаватель Угреватов Александр
Михайлович. А кто у нас играет? Нету? Не написали кто? Так, а можно узнать имя такого замечательного артиста? Рубен Бардахчан. Аплодируем. Спасибо за такую доставленную нам радость и удовольствие. А к нам еще пришли ребята замечательные. Послушайте, как звучит их, как я сейчас представлю, исполняет лауреат зональных, межзональных, лауреат областного конкурса «Кубок виртуозов», лауреат всероссийского и международных конкурсов, ученик 4 класса Молочаев Макар. Песня, произведение, которое он сыграет, называется «Экспром Дербенко». Исполняется она на аккордеоне, а преподаватель Левочкина Юлия Анатольевна. Ученица Елены Владимировны нашей. Она у нас дипломант международного конкурса ступени мастерства. Исполнит произведение Эдварда Грига «Поэтическая картинка». А зовут эту замечательную девочку Краснощекова Ксения, 5 класс.
Я сейчас хочу воспользоваться моментом, сели красиво, молодцы. Еще раз поздравить наших дорогих, замечательных, самых любимых для нас всех людей. Наших мам, бабушек, наших маленьких сестричек и взрослых сестричек. И хотим пожелать вам, чтобы вы всегда были замечательные, добрые, красивые, нежные. И чтобы самое главное, что мужчины вам дарили цветы и улыбки не только в день 8 марта, а почаще. И желательно, чтобы, почти каждый день носили вас на руках.